Представители знака зодиака Дева. Девы, мои дорогие, здравствуйте. Таро расклад, события ближайшего будущего. Таро на неделю с 8 по 14 июля. Давайте узнаем, какая энергетика для вашего знака зодиака, как ее видят карты. Будем, конечно, реалистами. Любой расклад, прогноз не расскажет о том, что вы чувствуете, или какие перипетии у вас на данный момент в жизни. Но так планетарно что-то важное у вас может быть на этой неделе. Хотя, надо сказать, и энергии-то еще именно в эту неделю, они достаточно доброприятные. Я приглашаю вас перейти на мой сайт, и я оставлю ссылку в описании под видео, а также есть во вкладке «Сообщество». Прочитайте то, что именно планетарный гороскоп, какое небесное расписание, звездное расписание, сверьте с вашим собственным. Ну и где-то с картами Таро какие-то подсказки, я надеюсь, для вас будут. Или мы с вами проведем приятное время. Итак, что важно знать для вас, мои дорогие девы, на этой неделе? Чего не избежать или неожиданности? Чему сейчас не время или что вам может помешать? Что же вам будет помогать? Что скрыто? По основным сферам жизни. Дела, работа, бизнес. Энергия денег, финансы. Личная жизнь. Что же важно знать? Добрая энергия, но холодная энергия вам выпадает карта мага. Как известно, великий манипулятор. Может быть, вы вынуждены быть серым кардиналом от начала до конца, сохраняя свою лояльность, сохраняя дипломатию, потому что вам придется решать какие-то, либо серьезные, либо сложные вопросы, или какие-то гордиевые узлы распутывать. Или, мои дорогие девы, вы находитесь среди людей, которые тоже пытаются манипулировать. Тут либо мы, либо нами. Как-то вот так может стоять вопрос. Но ведь это карта профессионала, который знает все. Причем такого, знаете, профессионала в степень возведенного по части алхимии, когда работает великолепная интуиция, когда вы чувствуете, как вам правильно поступить. Вот как-то так. Давайте мы узнаем, правда, все в вашей власти. Неожиданности. А нет неожиданностей. Тут это карта жадины, когда вы что-то хотите сохранить. Свой статус, нам об этом тоже говорят. Или сами по себе неожиданности, может быть, они и присутствуют с учетом карты мага. Но он с ними знает, как взаимодействовать. Или как правильно взаимодействовать с людьми, чтобы сохранить свое доброе имя, сохранить свой статус, сохранить финансовый какой-то эквивалент. Но всегда четверка монет, она нам говорит о стабильной ситуации на данный период времени. И когда, правда, нужно и себя сохранять, и все то, чего вы уже добились и достигли. Чему сейчас не время? Ну, сохраняй, но что-то, как знаете, не время с учетом именно этой карты. Думать, что как провидение будет помогать. Или Его Величество счастливый случай мне поможет. Или я просто подожду, а какая-то ситуация решится сама. Нет, энергии неспешные на сохранение. Но где-то быть готовым к неожиданностям, хотя нет ничего того, с чем бы вы не могли провзаимодействовать, мои дорогие. На что бы вы не могли повлиять, на этой неделе просто нет. И даже если хоть камни с неба, мои дорогие, вы находите выход. Или вы точно будете видеть, знать, где-то слушайте свою интуицию. Это для вас вообще как квинтэссенция. Вам ваша мудрая душа дает правильные подсказки, а вокруг может происходить незнамо что. Или вообще какая-то ерунда происходить может быть по части каких-то межличных отношений. Или вокруг вас какая-то турбулентность в плане какие-то споры. Тут может быть все что угодно. Маг ведь он всегда не вовлекается эмоционально ни во что. И не со знаком плюс, и не со знаком минус. И его невозможно купить. Не купить на какие-то уговоры он сам по себе. Не
налезть какую-то купить, он все равно сам по себе. Он понимает, что это манипуляция. Его невозможно склонить к какому-то проекту, выдавая за что-то такое нереально прогрессивно-перспективное. Нет, он опять же остается верен самому себе. Вот у вас это, что важно знать. И вместе с тем, это ведь маг. Он на каждого и может влиять, или на каждое обстоятельства каким-то образом воздействовать. И с учетом карты умеренности нам говорят о том, что да, будут какие-то тебе как подсказки извне. И тебе вот эти подсказки, это могут быть какие-то услышанные новости или, допустим, что-то вы увидите. И тогда это нужно додумать и услышать интуицию. Что такое интуиция? Это наш интеллект и тот опыт по ситуациям, которые мы уже пережили. И тогда вы будете понимать, как вам нужно действовать. А может быть и бездействовать где-то. Давайте посмотрим, что вам помогает. Вот помогает, когда вы будете магом. Вот нечего добавить. 7 жезлов, посмотрите. Всегда один жезл в ваших руках. Но остальные, как бы, да, некоторые трактуют это как карта соревнования. А ведь в основном, обратите внимание, кто вот действительно интересуется как символикой Таро. Редко, когда в колоде, почти во всех колодах человек обособлен. Он сохраняет собственный дзен. Он наблюдает, потому что это на него пытаются наседать, воздействовать, что-то вокруг него происходит, а карты-то нам говорят: а ты подожди включаться куда-то, в какой-то вопрос, отступи полшага назад и задай себе один, как минимум, вопрос: а надо ли это тебе? И тогда ты, то есть как бы не действие, а сначала вот этот анализ, как по магу. Нужно ли куда-то стремиться? Нужно ли куда-то торопиться? Нужно ли мне в этом участвовать? Нужно ли мне с кем-то соглашаться? Или когда двое дерутся, прав будет третий, который хладнокровно, где-то мудро пытается, ну, либо уйти от этого конфликта, или ну, какую-то одну мудрую фразу может сказать, так что этот конфликт будет погашен. Может быть и так. Все-таки маг. Тут 1000 вариантов. Но сказать, что мы участвуем в какой-то неразберихе, это нет. И вот вам помогает, когда вы буквально не принимаете участие как и в конфликте, как в какой-то ссоре. У кого-то это по работе ведь может быть. Когда, ну, может быть, там накал идет таков, что все вокруг переругались, и уже там много сказанного из того, что кем-то не забудется. Кстати, такое тоже может быть. И будет прав тот, кто выходит в молчании из вот какого-то конфликта. Буквально помогает. Не торопитесь куда-то, и это вам помогает тоже. Что скрыто? Скрыто то, нам говорят, тебя ничто не должно застать врасплох. Очень символично, потому что карта мага. И по рыцарю жезлов, что скрыто, это может быть как приезд внезапный человека к вам. И жезлы, дела, работа, бизнес, поэтому у кого-то это по работе какой-то человек может приехать. Может быть, это вам, мои дорогие, придется куда-то отправиться, чтобы в определенной местности все расставить по местам. Там как будто больше откроется каких-то фактов, или вы можете управлять, опять же, какой-то ситуацией. Тут ведь вы управляете именно, но энергии какие прикладывать, решать вам. По этой карте быть где-то в той волне или в той волне настроений, что ситуация в принципе не будет какая-то вокруг вас стабильная. Будут происходить какие-то перемены. Все же рыцарь жезлов, он где-то сам готов идти навстречу неожиданностям. Вот такова энергетика этой карты. И он не боится. Он очень хладнокровно смотрит на то, что ведь там воин, рыцарь показан. И он как раз не из трусливых рыцарь жезлов, а он понимает, что да, если я собрался в какой-то важный путь, пусть это жизненный путь, я понимаю, что там он не будет услан лепестками роз или как обозначен какими-то флажками. Мне придется
исследовать непознанную землю без карты, но я иду вперед, я готов к неожиданностям. И вот это помогает, потому что в позиции, что скрыто, как раз какие-то неожиданности могут быть. Может быть, это в последующем. Сейчас вот как раз идет на самосохранение больше. И для кого-то эти неожиданности проиграются даже не на этой неделе, а эта карта вас немножко как бы предвосхищает это, готовит вас к этому и говорит, что сейчас у тебя как будто пауза может быть, а потом что-то как завертелось, закрутилось. Дела, работы, бизнес. Уделяя внимание тому, что надежно. Или людям доверяй только тем, которые надежны. Может быть, это один человек, и он у вас есть. И этого более чем достаточно. Могут о себе напомнить какие-то проекты, кстати. Это карта ностальгии, это может быть и настроение, когда вы как в новой обстановке, среди новых людей, и где-то будете в глубине своей души вспоминать о тех периодах, когда вам было хорошо. Для кого-то из вас это ваши отношения, мои дорогие, с вашим важным человеком в жизни, когда вы будете, может быть, вы на расстоянии. Иногда эта карта говорит, когда мы с любимым человеком на расстоянии, мы хотим встретиться как раз. И тогда по карте Маг вы будете что-то согласовывать с документами, или вы будете просчитывать, как я могу куда-то отправиться, или как мы можем встретиться, или как человек ко мне может поехать, или, может быть, на нейтральной где-то территории встретиться. Вот все вместе может проиграться так. И не должно быть какой-то ошибки. Нужно все просчитать, потому что тогда как раз семерка жезлов будет говорить, что вы уйдете от какого-то конфликта или от какой-то сложной такой ситуации, которая, когда вокруг какая-то турбулентность. А вы-то все равно, мои дорогие маги, волшебники. И вот эта карта мага-волшебника, как старший аркан, никогда не проигрывается на 7 дней. Это те энергии, которые на нас как минимум недели 3 действуют. Поэтому вот какая-то или ваша задумка, или какой-то вопрос, он не совсем в разрезе этой недели, а скорее всего что-то вы будете решать в принципе где-то в июле. Деньги. Но деньги будут, деньги получите, может быть, на этой неделе. Или как новая стратегия по части зарабатывания денег. Иногда в сочетании с картой мага, как раз маг вообще, он по энергетике, ведь это дервиш. Для него сами по себе деньги не важны, понимаете? Для него идея важна, как ни странно. И когда он не болен этим материализмом, как раз деньги начинают приходить. Поэтому для тех из вас, у кого ваше творчество или какое-то ваше хобби, когда вы видите, что это не просто мне вот деньги ради денег и в карман, а нет, это есть какой-то, как ваша задумка, мечта, какая-то идея, какой-то инсайт, который вы хотите именно создать. Вы видите конечный результат, конечную картину какую-то, то, к чему вы направляете свои усилия. Или вы хотите, чтобы какое-то ваше как действо, оно было полезно кому-то еще. Вот вы, может быть, и сохраняете все то, что вы уже проделали, какую-то работу провели. И тогда деньги-то как раз и приходят. Вы как вроде бы маг в холодных энергиях. Вы не ставите себе во главу угла сами по себе вот как бумажные купюры. Но вы получаете результат своего труда именно в денежном эквиваленте, потому что деньги – это один из способов взаимодействия с миром. И вот это тогда жезлы, туз жезлов, и получаем мы или как финансы, или какую-то денежную сумму, или теперь мы точно знаем, как мы это можем сделать, чтобы к нам пришел новый финансовый, как стабильность, доход, и какое-то важное решение по части финансов, скорее всего, вы будете принимать на этой неделе тоже. В личной жизни праздник после победы. Тут и могут быть, как и любовь, взаимопонимание с близкими. Или вот эта встреча, которая говорила, она у вас состоится, мои дорогие. Может быть, и не на этой неделе. Я не могу с учетом этих двух карт, и вот третья, да, это будет. Не сомневайтесь, если, это где-то будет идти своим чередом или произойдет свой срок. Карта будет говорить все-таки жезлы. Вот все то, что я только что сказала по финансам, действительно какой-то проект у вас получится осуществить. Или карта будет говорить, если вы... Вот что вы себе наметили, мои дорогие, по карте мага, то, в принципе,
у вас и получится иметь. Но продумать это в каком-то совершенно, в других энергиях или, может быть, в другой стратегии. Быть готовым к тому, что придется и корректировать планы. Но на кону стоит новое качество в вашей жизни. И самое главное, все в ваших руках. И тогда этот праздник после победы определенно будет. Перекладывайте на себя, мои дорогие девы, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.